Чего меня щекочет? Листочек, не улетай! Пушистик, что ты там делаешь? Мама, кто дует? Деревья качаются, листочки летают. Это ветер, сынок. А откуда берется ветер? Ветер, Ланке, это движущийся воздух. Воздух умеет двигаться? Умеет. И сейчас я расскажу тебе секрет. Расскажи, расскажи. Привет, Барсик. Сегодня узнаем про ветер. Ура! Солнце нагревает землю. Как лампа нагревает глобус. Точно так же, когда воздух нагревается, он становится легким, Легким, как воздушный шарик. а холодный воздух, Петя, тяжелый. Он опускается вниз. Они как камушки. Теплый воздух вверх, холодный вниз. Про нервы. И они начинают двигаться. Да, движение воздуха Кремна — это и есть ветер. Значит, ветер дует, потому что где-то тепло? Правильно, Барсик. Молодец. Ветер Цлени — это воздух, который бежит. Ветер, сынок, это как невидимая река, текущая по воздуху. Папа! Вода волнами пошла. Это ветер ее подгоняет. Папа, почему ветер дует то сильнее, то слабее? Потому что воздух может двигаться по-разному. Воздух для НАТО как невидимая река. Невидимая река. Да, только вместо воды не воздух. Когда воздух течет быстро, ветер сильный. Как когда я быстро плыву. А когда медленно, Даня, ветер легкий, ласковый. Как щекотка. Воздух все время путешествует. Именно так. Слышишь, как поет ветер? Он несет семена. Бабушка, смотри, как листик летит. Это ветер ему помогает, милая. Бабушка, а зачем вообще нужен ветер? О, ветер очень-очень важный. Без него жилось бы плохо. Ветер разносит семена деревьев и цветов. Чтобы новые растения выросли. Да. Именно так, моя хорошая. А еще ветер переносит облака, чтобы везде шел дождик. Совершенно верно. Он всем дарит воду. Значит, ветер не просто шалун. Он настоящий помощник. Да, дорогая, очень важный помощник. Друзья, вы узнали, почему дует ветер? Да-да-да. Ветер повеет — это движущийся воздух. Ветер не — это движущийся воздух. Солнце нагревает нашу землю.
Теплый воздух поднимается вверх. А холодный воздух опускается вниз. Они двигаются и получается ветер. Воздух течет, корневидимая река. Ветер разносит семена и облака и очищает воздух для нас. Ветер наш помощник. Солнце греет меня по раз. Теплый воздух вверх ма-2. Холодный вниз спешит ма-3. До новых открытий, друзья!